Добрый день, дорогие друзья! Рада вас всех приветствовать на своем канале Таро Шаг к себе. Огромная вам благодарность за лайки, за подписки, за комментарии, за поддержку моего канала. Тема нашего сегодняшнего расклада называется «Ветер перемен». Это, может, вы находитесь в таком состоянии, когда у вас какое-то предчувствие, что что-то вот-вот должно произойти в вашей жизни. Давайте посмотрим, как перемены связаны с вашим материальным благосостоянием или ресурсами. Какие вызовы, возможности или проблемы могут повлечь за собой перемены? Как воздействуют перемены на ваши планы или проекты, либо как они вас воодушевляют? Проявление каких эмоциональных реакций, какие переживания можно ожидать с приходом перемен? И то, что вам нужно знать о природе грядущих перемен. Как перемены связаны с вашим материальным благосостоянием или ресурсами? Здесь вы а, все финансы вы, возможно, здесь зарабатываете сами. Здесь женщина, возможно, сама и разведена или с ребенком. Все финансовые обязанности ложатся на ваши плечи. И вам приходится рассчитывать здесь только на себя. Какие вызовы, возможности или проблемы могут повлечь за собой перемены? Что они вам откроют шанс к новым проектам, к возможностям заработать деньги, увеличить свое благосостояние. Здесь вам открываются новые перспективы для развития ваших проектов и зарабатывания, улучшения вашей финансовой стабильности. Как воздействуют перемены на ваши планы или проекты? Но при открытии этих возможностей вы будете чувствовать, они вас будут воодушевлять, что вы благодаря этим возможностям сможете достигнуть и двигаться к своей мечте, что они вас будут приближать к достижению ваших желаний. Проявление каких эмоциональных реакций, каких переживаний можно ожидать? Здесь вы почувствуете поддержку высших сил. Все будет складываться таким образом, как будто вы будете чувствовать, как будто вам благоволят звезды, как это говорится, что как будто ангелы помогают вам двигаться к вашей мечте. Вы будете чувствовать поддержку ваших богов, кто во что верит, кто во Вселенную, кто в Бога единого. В общем, вы будете здесь чувствовать поддержку высших сил. Что вам нужно знать о природе грядущих перемен? Что здесь вам будет воздано по справедливости. То, что вы заслуживаете в жизни, за ваши прошлые деяния, здесь вам будет дано по справедливости от высших сил.
Здесь, видите, как раз выпали старшие арканы. Звезда, справедливость, страшный суд, что перемены вам здесь идут по судьбе. Благодаря вам, вашим деяниям, заслугам, вы будете вознаграждены. Для вас открываются безграничные возможности, благодаря которым вы можете достигнуть своей мечты, возможно, даже стать известным в чем-то, в своем деле. И вам Вселенная будет помогать. Высшие силы воздадут вам по заслугам и приблизят к вашей мечте, к вашему желанию, которое исполнится. Или вы достигнете известности в своих ипостасях, в которых вы реализуетесь. Вот такой, друзья, у нас сегодня был с вами расклад. Спасибо, что были со мной. Ставьте лайки и пишите комментарии. Не забывайте подписываться на мой канал. Для меня это важно. До новых встреч, друзья. Всем мира, любви, солнца, добра.